Что сделать, если машина вот так свистит при работающем двигателе? И для этого это особенно тогда, когда динамо работает с нагрузкой, либо включен вентилятор, либо нагрузка дает рулевая колонка. Причиной этого свистка вот динамо, то есть ремень от динамо. Как видно, генератор вот двигается, если нажать. Значит, снизу должен быть свободное крепление, то есть болт от генератора может освобожден. Вот он. Вот здесь должен быть болтик. И от другой стороны тоже есть второй держатель. Если там все нормально, значит у вас вот этот верхний болт требует дополнительное крепление. Для этого освобождаем и натягиваем ремень и заново прикрепим. И все. Свист будет исчезнуть.